Зрители, мы, мы возвращаемся и сейчас э, у нас гость не в студии э, но из крыма с нами мы разговариваем э, с господином э, эскандером Эскендером бариевым э, директором э, ой директором центра это, политического это, и, э, какого, и да политического анализа и программирования крым да, да. А, а, Господин Бореев, у меня вот вопрос, потому что все обсуждается в украинской прессе, но очень с какого-то момента, с последнего заявления Турции очень мало обсуждалось вот как раз отношение Турции к событиям в Крыму. Особенно после Референдума, я знаю, было сделано только одно заявление, и единственное, потом еще ходила вот эта вот информация про старом договоре между Османской империей и Россией про в отношении Крыма Согласно которой, если Крым станет независимым, он должен был бы отойти к Турции. Какая сейчас ситуация? Насколько э, Турция или Эрдоган лично э, ну, относятся к Крыму и поддерживают ли они и будут ли делать какие-то действия в поддержку крымских татар? Ну, я бы на этот вопрос ответил бы неоднозначно, потому что мы должны разделить да, отношения э, Турции, то есть народа Турции. Тем более, мы должны учитывать, что по разным данным, но до 6 миллионов граждан Турции имеют отношение к Крыму. То есть, как бы в каком-то поколении считают себя своих предков выходцев из Крыма. Это первое. Что касается отношения официальной Турции или Эрдогана, это уже другой вопрос. Или там, допустим, бизнес-элиты, которая также может влиять на процессы. Мы понимаем, что существует взаимоотношения между Турцией и Россией. Мы понимаем, что 30% газа э, России пользуется, газом пользуется Турция именно российским. Что оборот, э, скажем, товарооборот между Турцией и Россией там достигает до 60 миллиардов э, по -моему, долларов. Да. И, нет, даже 60 миллиардов евро, по-моему. И поэтому мы понимаем, что для Турции, Из и мы понимаем, что для Турции это, э, скажем, достаточно серьезный вопрос, с другой стороны, родственные связи между а, крымскими татарами и турками, а, как, как на религиозном уровне, так и, в принципе, на языковом и этническом. А, с другой стороны, а, скажем, тот а, Кучерко-Наджирский мир, который был в свое время заключен между а, Османской империей и а, Царской Россией, а, как раз-таки он остался... Он был нарушен цар царской России в 1783 году, когда Россия в итоге аннексировала Крым. И здесь есть такие аналогии. Но я хочу обратить внимание на следующее, что там такая известная газета, достаточно авторитетная, как Курьер, неоднократно там уже печатались статьи о том, что... А, учитывая вот те процессы, которые возникли, или проблемы в российско-украинском а, конфликте и связаны непосредственно с Крымом, то здесь однозначно также Турция может претендовать на Крым. А, и я думаю, что посылы в такой авторитетной газете, как Курьет, это, ну, как бы в том числе а, посылы а, аналитиков турецких. Ну и что касается отношения туртов или Турции официальной, то мы знаем, что лидер Крымско-Татарского национального движения, экс-председатель Международного татарского народного, депутата Украины Мустафа Джимилев, после визита в Москву он ездил в Брюссель, а после Брюсселя его пригласил Эрдоган, где у него была встреча, у них была встреча. Конечно, я детально не могу сказать, о чем конкретно они говорили, но во всяком случае, мы потом слышали ну, некие такие заявления министра иностранных дел Турции Давутогло, который четко обозначал, что турки, Турция официально в обиду крымских татар не даст. Но понятно, что мы слышали и такую информацию, что Турции легче, скажем, предоставить убежище для крымских татар у себя в Турции, и это дешевле ей может обойтись, чем испортить отношения с Россией. Но я думаю, что с одной стороны Турция является членом НАТО, с другой стороны понятно, что ну, такой, кстати, достаточно Давут является достаточно авторитетной политической фигурой в турецком политическом истеблишменте. Поэтому я думаю, что на Турция в прямой конфликт не хотела бы входить, но понятно, что ну, наверное, вот в этом вопросе и мы знаем, как она голосовала вон, да, во время за, за резолюцию и в поддержку именно Украины. Поэтому я думаю, что ну, Турция не должна нас оставить в беде, и я думаю на каком-то уровне и каким-то способом, ну, понятно, что все хотят дипломатическим путем разрешить эту проблему. Поэтому я думаю, если мы говорим турецкий век, то а, понятно, что турки всячески будут пытаться как бы оказать помощь или защитить э, то ли гуманитарным образом, то ли еще каким-либо, но в том, -то, народ как минимум. Эскендер, э, а вот э... Прошел Курултай. Были озвучены определенные решения. Есть ли уже какая-то реакция властей Крыма на это? И можете ли вы рассказать чуть более подробно вот об этих решениях и что из них первоочередно будет реализовываться? Ну, что касается Курултая, он действительно прошел, и прошел в том числе по инициативе членов Пишниса, потому что по иерархии, чтобы зрители понимали, что Курултай ⁇ это высший представительный орган Крымских сатов, что-то вроде Крымского татарского парламента. А Меджилис... Который это... выбирает Меджилис. А нет. Курултай нет. избирается народом. и нет, кстати, нет, нет, Курултай избирает Меджилис. Да, да. Вот Курултай избирается народом и в состав 250 человек. Прямые, прямые выборы проходили, как раз они в июне закончились 2013 года. А на Курултае выбирается Междис в составе 33 человек и председателя Междиса в том числе. И, соответственно, по инициативе Междиса было принято решение собрать Курултай для того, чтобы все-таки определиться, как же быть дальше. В итоге на Курултае были... Курултай, кстати, транслировался с помощью телеканала АТР. И я знаю, что смотрели во многих уголках не только Украины и следили за этим процессом. Было два основных решения, в целом в поиске дня был один вопрос, скажу честно, это общественно-политическая ситуация в стране и как, как и как быть. На крутое присутствовали, скажем, ну, впервые представители из России, это президент Татарстана Миниханов, был, по-моему, то ли муфтик Татарстан, точно не могу сказать, то ли председатель Совета муфтиев России Гайнудинов. И, в принципе, все. И, соответственно, со стороны украинской, я не знаю почему, но я никого не видел, хотя обычно тоже кто-то из депутатов обычно приезжал. Тем а более причина от того, что просто не пустили или люди боялись, что их просто не пустят? Я сейчас однозначно не могу сказать, потому что я... Хотя я ходил в группу по подготовке Курлта, я в этот период находился в Киеве. Пять а дней больше занимался, скажем, другой. Я был в комиссии по разработке законопроекта по оккупированным территориям. И поэтому на Курултае было, было принято два решения. Первое – это постановление, а где понятно, что преамбула там говорилось о том, что э, крымско татарский народ там претерпел ряд э, исторических процессов, которые негативно повлияли вообще на сам крымско татарский народ, на его сохранение и так далее. А в итоге э, в результативной части были два основных момента. Первый момент – это, э, скажем, э, был посыл, что объявить о начале политических там, процессов, и, и организационных процессов по созданию э, национальной территориальной автономии. Вот. И второй посыл это был, что не э, поручить мечлису, э, скажем, у, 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 наладить там взаимоотношения с международными организациями и он, э, соответственно, инициировать там различные мероприятия, связанные с самоопределением там, народа. А вот. Что касается, ну, кстати, я скажу, что я лично проголосовал против этого постановления, потому что мне не понравился первый пункт, потому что, ну, как бы в истории национального движения этот вопрос ставился изначально еще в наказе народа в 1965 году э, на всей Союзной конференции, на всесоюзной встрече инициативных групп. Что касается второго вопроса, то, э, соответственно, после принятия первого поднялся вопрос о вхождении или не вхождении в эту власть. И здесь, конечно, было очень много споров, потому что в большинстве своем вроде бы поначалу э, делегаты Курултая даже засвистывали тех людей, которые пытались, э, скажем, э, поддержать идею вхождения во власть, э, но получилось э, так, что э, четко не обозначенное получилось какое-то вот решение, что мы потом даже на заседании Межлиса между собой спорили, пока не подняли стенограмму. И речь была о том, что некоторые делегаты Курултая так поняли, что поняли, что поручить все-таки дальше смотреть по ситуации и определиться, входить или не входить. другие поняли, что поручить уже Межлису обсуждать персонали да, на те или иные должности. В итоге, когда поднялись синограммы, все-таки оказалось, что оказывается по персоналиям. Ну и на первом заседании меджлиса после Курултая, соответственно, для того, чтобы как бы, э, это решение подтвердить, председатель Междиса Чубаров решил поставить на голосование. А мы, ну, я лично потребовал, чтобы это голосование было по именам. В итоге получилось так, что из 31 присутствующих членов МИЖДИСа вместе с председателем 22 проголосовало за и э, за вхождение э, в эту власть и 9 проголосовало против. Но я вам даже скажу, у нас тоже, в принципе, это нормальный здоровый орган, поэтому у нас часть членов Межлица, которые не были согласны, они, скажем, в качестве протеста даже вышли из зала заседания, для того, чтобы не присутствовать в дальнейшем процессе. Ну и на следующий день, не на следующий, через 2-3 дня, когда все-таки снова собрался Межлиц, снова вернулись к этому вопросу, и снова были большие споры, в итоге все-таки решение оставили в силе, но добавили там очень важный пункт, э, ну, на взгляд многих членов Медвежества, что э, вхождение или представление двух э, кандидатов в эту власть одного гражданина России, э, мецената Ленура Ислямова, который, кстати, является совладельцем, совладельцем телеканала «АТР», включить его, предложить его в вице-премьеры вице республики Крым и на место председателя Республики Крым Заура Смирнова. С, такой целью, с той целью, чтобы, во всяком случае, как-то урегулировать, потому что жизнь как бы продолжается, чтобы где-то урегулировать процессы, чтобы ну, обеспечить какую-то безопасность. И, но при всем том... В этом же решении был четкий пункт назван, э, сформулирован таким образом, что не политически, ни экономический, а все-таки э, народ не признает те политические процессы, э, татарского народа не признает те процессы, которые произошли за последнее время. Вот такая ситуация. Другой вопрос: что на этом же мечдисе э, было принято решение создать коргруппу по подготовке, по работе над Конституцией, потому что мы знаем, что сейчас готовится Конституция Республик... новая Конституция Республики Крым, и та вторая группа, которая допускала компромиссный вариант, она стояла четко на той позиции, что можно вести переговоры или входить в эту власть только при одном условии, то есть в Конституции будут четко отображены скажем, те принципы национального движения, восстановление полных прав крымско-татарского народа. Ну и а, вторая группа была создана, это группа по организации проведения и изучению референдума коренного народа. Но я как раз-таки возглавил эту группу, вы же понимаете, это совершенно другой вектор, вектор, который больше направлен на продолжение борьбы, борьбы за, скажем, сохранение Крыма в составе Украины, за то, чтобы крымские татары имели определенный или специфический статус в составе целостной Украины и поэтому наша группа начала или продолжает работать, потому что эту инициативу или с, с, с этой инициативой в основном э, как бы является приверженцем этой инициативы Мустафа Джимилев, это лидер крымско-татарского народа э, и он э, на совете безопасности он говорил об этом, поэтому я думаю мы будем делать все, чтобы все-таки у нас э, состоялся референдум где крымско-татарский народ выразит свое право на самоопределение по международным актам, по международному праву и под эгидой ООН и при содействии украинского государства, потому что крымские татары сегодня граждане Украины для того, чтобы мы все-таки сохранили целостность Украины. Вот вопрос референдума. Если в российском законодательстве возможность проведения вот такого референдума. То есть э, там есть э, такой вот пункт о возможности проведения референдума о изменении э, внутри э, э, субъекта Федерации э, его территори э, территориальной формы. Э, подпадает ли это под эту норму или, возможно, предусмотрена какая-то другая норма в российском законодательстве для проведения подобного референдума? Ну, смотрите, я не совсем хорошо знаком с российским законодательством, и мы на первой встрече на вчера, пошло у нас вчера было заседание Междиса, и мы сразу же встретились, мы распределили, и у нас один человек отвечает как раз по российскому законодательству. Нам скажу одно, по-моему, с 9 мая будет действовать на территории Крыма по закон о приграничных территориях Российской Федерации, в том числе о закон о сепаратизме. Как вы знаете, вообще о сепаратизме вообще говорить в Российской Федерации нельзя. И, и это с одной стороны. С другой стороны, мы сегодня, и я больше сторонник этого, мы сегодня говорим о, скажем, волеизъявлении коренного народа. И здесь, соответственно, мы должны руководствоваться международным правом. Кроме того, я не случайно сказал до этого, что крымские татары являются гражданами Украины. А аннексию Крыма не признало международное сообщество. Аннексию Крыма не признало а, большинство, ну, более 100 государств. Ну, мы сами понимаем, да, 100 государств. Mm -hmm. Да, я не буду следовать, многие телезрители знают об этом. Поэтому мы понимаем, что наверняка какие-то силы будут мешать этому. Но я скажу и следующее, что как раз вчера я сам лично, когда просматривал новостной... Новости по российскому телеканалу, когда показали Ганюдинову, о котором я уже говорил, он заявил о том, что крымские татары отказываются от референдума. То есть, я так понимаю, это одна из самых больных тем, которая, или слабых да, моментов, которые есть в Российской Федерации. Поэтому я думаю, мы должны руководствоваться международным правом, мы должны руководствоваться в первую очередь международным правом, и, соответственно, мы должны дать возможность коренному народу самому определиться и мы реально понимаем, что данный референдум он будет еще больше ставить под сомнение тот референдум, который привел к аннексии Крыма России. Вот говоря вот как раз о борьбе, о том, что вы говорили, очень много людей прогнозировало и когда-то уже поднимался вообще в Украине вот именно вообще с одной одними СМИ поднимался вопрос ваххабитов и крайне вот такого религиозных организаций где-то граничащих с экстремистами в представляющими как раз крымско-татарский народ, насколько они сейчас вот могут активизироваться, есть ли такая вероятность? Но в татарском народе, как и у любого народа, есть, конечно, разные течения, разные направления, а, но ну, я бы не сказал, что ваххабитское направление или течение у нас очень многочисленное. Более многочисленное, на мой взгляд, все-таки течение хазбут но, насколько мы знаем, в первую очередь, скажем, люди или эти семьи, женщин и детей, вернее, семьи вывезли в Украину, и они находятся в большей части сейчас и во Львове, и в Киеве, и так далее. А мужчины вернулись для того, чтобы ну, как бы следить за домом, за хозяйством и так далее. Но сказать, что там мы наблюдаем явный радикализм, ну, я бы не сказал бы, потому что, понятно, есть и беспокойность, понятно, есть, э, скажем, э, в душе у людей э, такой вот, э, ну, то, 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 то такая неопределенность и э, неудовлетворенность, потому что понятно, что ну, к вам в дом пришли и диктуют свои порядки, это никому не нравится. И поэтому здесь говорить о том, что какой-то может быть радикализм, я думаю, нет. А потому что даже общаясь с э, близкими э, к этим течениям людьми или, или с людьми с этих течений, вот кого я знаю, то в принципе они как бы э, стараются э, ну, не проявлять какого-то особого радикализма. Ну, потому что мы реально понимаем, что это первый повод или путь для возможных провокаций для того, чтобы в Крыму... А, а понятно что э, крымские татары э, скажем все это время э, ну как бы находились далеко от каких-то не допускались свет спецслужбы украины там в сбу и так далее поэтому э, говорить о том что крымские татары <coughs> готовы сейчас воевать или подготовлены каким-то более радикальным методом это я бы сказал бы неправильно с другой стороны, принципы татарского национального движения всегда были в первую очередь ненасильственные. Мы не отказываемся от борьбы, и мы будем продолжать бороться. Другой вопрос, что много зависит от ситуации, потому что если коснется, если реально будет проливаться кровь, то понятно, люди будут защищать. Защищать семьи, защищать дома, никто не собирается уезжать. Мы приехали в Крым на свою родину для того, чтобы жить, и поэтому люди как бы настроены достаточно серьезно. Поэтому, кроме того, я скажу позицию, реакцию людей даже на то решение Курултая последнее и Меджилиса. Люди, есть разные высказывания, и люди даже проявляют ну, недовольство тому, что, скажем, Меджилисском скотарского народа как бы планирует, скажем, что какие-то представители вот, крымских татар могут, рекомендованные вежливцы, могут участвовать в этой власти. Но при всем том, это процессы, это общение, и поэтому мы будем смотреть, как развиваться будет дальше ситуация. И вот последний вопрос. Вот у меня лично вот Понимая сейчас, побывав в Крыму, пообщавшись уже в другом формате, не просто как туриста, а уже как журналиста, как человека, где-то понимающего подобные вещи, и посмотрев историю вообще Крыма в Украине, у меня сложилось такое вот впечатление, что за 23 года Украина, по сути, с Крымом ну, ничего не делала. Как бы Просто боялись люди, например, брать на себя э, руководители страны, президенты, там четверо уже, э, на себя какую-то ответственность, принятие решения, решение вопроса крымских татар, решение э, других этносов того же Крыма. Э, и такое впечатление складывается, что Крыму вот дали автономию, и, по сути, варите себя в своем котле, э, мы вас просто не трогаем. Э, не является ли вот именно вот это вот ну правильно ли мое впечатление и не является ли вот это вот причиной того, что как раз э, Крым в, в основе своей, то есть там русскоязычное население все-таки были э, реально за возвращение в Россию, не за возвращение, а за присоединение к России. Но смотрите, этот процесс намного глубже. Дело в том, что откуда вообще возникла автономия? В 1989 году, ну вы знаете, после э, депортации крымских татар было сформировано национальное движение, которое стало два основных, две основных задачи, это возвращение на родину и восстановление Крымской ССР. Как раз таки в 1989 году э, Верховным Советом СССР было э, издано постановление, согласно которого были осуждены действия Коммунистической партии Советского Союза по отношению к крымским татарам, немцам и там другим народам. И а, также в этим же постановлением было поручено Украинской СССР восстановить Крымскую АССР, но в составе не Российской Федерации, как это раньше было, а в составе Украины, Украинской СССР. И как раз таки это было основным поводом тому, что, или причиной, что на территории Крыма все-таки создали Крымскую автономную республику, но по территориальному принципу. Теперь, что касается вообще участия Украины в Крыму, но мы не можем однозначно говорить о том, что Украина совсем не занималась Крымом. Потому что вопросы воды, электрификации, вопросы, скажем, я даже как крымский татарин не могу однозначно сказать, что вот не было финансирования из госбюджета по возвращению обустройства украинских татар. Этого нельзя говорить. Тяжело, мало, слабо, плохо, но эти процессы проходили, это делалось. Другой вопрос, что относительно той или иной части населения, которая поддерживает, я вам скажу другое. Я вам другой сейчас фактор скажу, о котором он сообщает. Вот сейчас как раз-таки огромнейшие очереди людей, которые идут писать заявления а, что, в, в, для того, чтобы отказаться от российского гражданства. И, и эти процессы есть. Мне сегодня не один человек сказал, что там огромные очереди для того, чтобы взять бланки, а, на которых должны написать заявления, чтобы их не принимали. Потому что у нас в течение месяца автоматически через месяц у нас должны будут всех, обратить в, в российское гражданство. Поэтому очереди есть большие не только там, где хотят получить российские паспорта, но и там, где не хотят их получить. Поэтому, кроме того, мы же, опять же, под сомнение <coughs> ставим э, и сам референдум, который прошел, потому что э, зафиксирована масса фактов, когда голосовали люди с российскими паспортами или, э, скажем, с российским гражданством. И поэтому здесь однозначно подходить к этому нельзя. Кроме того, мы понимаем и знаем, в нем очень много звонят русских украинцев, которые в том числе сегодня следят за Курултаем. Раньше им это было абсолютно безразлично, но следят, потому что но, как бы крымские татары считаются более консолидированная, да, вот этническая группа на территории. это единственная организованная группа, которая, да. поддерживает, ну, которая поддерживала, организована большим количеством, ну большое количество людей украинскую целостность. Украинскую целостность, да, и которая более четко выступила в этих процессах, и поэтому многие и надеются, что если все-таки крымские татары смогут провести референдум, если они отстоят целостность Украины, то, соответственно, отстоят и их интересы. Они даже готовы становиться сегодня под крымско-татарский флаг, если еще, допустим, ну, скажем, год назад или полгода назад, если бы бы им, или я бы об этом сказал, меня бы обсмеяли. Сегодня это достаточно серьезно воспринимается. Другой вопрос, как себя поведет, скажем, представительный орган крымских татар. И Понятно, что есть большая ответственность на самом представительном органе крымских татар, потому что народ, который за 70 лет, а это ну, примерно два поколения, испытал э, одну оккупацию, потом депортацию, потом возвращение, репатриацию, в сложные экономические времена, и сейчас уже вторая получается оккупация. На самом деле э, у крымских татар не, нет поколения, чтобы родились и умерли в одном доме. Это сложно, это на самом деле нужно понять. А с другой стороны, скажем, ну, крымские татары обычно всегда э, стараются быть э, четкими в своих позициях. И сегодняшняя позиция лидера крымских татар Мустафы Джамиля, она четко обозначена в этом. Поэтому, я думаю, в основном народ будет поддерживать эту позицию. Я думаю, мы сможем добиться проведения референдума. Но главное, чтобы нам помогла еще Верховная Рада Украины, потому что она должна принять сейчас ряд постановлений, чтобы мы смогли максимально быстро приблизить этот процесс, потому что если мы его вовремя не проведем, то поверьте, со временем станет больше граждан Российской Федерации, хотим мы не не хотим, а нас запишут и, соответственно, потом Российская Федерация предоставит информацию о том, что 99% граждане Российской Федерации в Крыму и ребята, вы уже ничего не сделаете. Поэтому здесь э, должна шевелиться и активно работать все-таки центральная власть э, Украины, в частности Верховная Рада Украины. И я думаю, в ближайшее время мы будем обращаться с проектами постановлений э, и с обращениями, чтобы как можно быстрее эти процессы шли. Потому что поскольку мы граждане Украины и Министерство иностранных дел Украины должно, э, скажем, э, обращаться в ООН и с, с определенными э, моментами. Кстати, мы предлагаем уже, чтобы сейчас... МИД Украины вышел с инициативой, чтобы Крымско-Татарский народ был третьей стороной в российско-украинском конфликте. Я считаю, это очень важно, чтобы был субъектом в этом процессе. Ну и э, другой момент, чтобы, скажем, Украина официально обратилась в ООН, чтобы под он по инициативе ООН уже проводился референдум. Ну, как промежуточный фактор можно было провести конференцию по безопасности и самоопределение туркменистского народа. Спасибо сегодня с нами вот на этой позитивной ноте о том, что они еще продолжают все-таки борьбу и есть вероятность возвращения, большая вероятность не возвращения, а воссоединения с Крымом. С нами Эскендер Бриев. Спасибо вам, до встречи. Спасибо, до свидания.